Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Владислав, я геймдизайнер, сценарист, комьюнити менеджер э, Индии студии Fairpixel. Мы разрабатываем игру RX Ordium, называется, в жанре адвенчуры, экшен адвенчуры основанной на шумеракасской мифологии, и все это приправлено дизельпанковским сеттингом. Чем ваш проект отличается от конкурентов? Отличается он в первую очередь сеттингом, потому что очень много этому времени уделили, потому что сейчас в основном это фигачатся какие-то зомби-бродилки, сайфайные э, штуки реже, но чаще всего сейчас киберпанк как бы на подъеме, поэтому был выбран сеттинг дизельпанка и вообще мифология шумеракадская в принципе в играх встречается крайне редко, поэтому вот проект этим выделяется. Ну и, конечно, очень много уделили времени сюжету, Сейчас как раз ее полируем, добавляем новые штуки, чтобы расширить повествование. Так что, в принципе, скорее всего, этим не отличается. На какие игры равняетесь в процессе разработки игры? В процессе разработки Да всего на самом деле по-разному нельзя сказать так, что мы четко берем вот эту игра вот эта игра якобы вот мы будем следовать чисто за ней. Сейчас я, если вспомню, у нас есть как бы ориентиры, в принципе, вот что нам интересно, вот в принципе было на начальных этапах, вот если знаете игру Final Station. Ориентировочная дата выхода. Ну, мы хотели бы в в первом квартале двадцать первого так в середине может быть, это уже как бы финальный срок, но планируем в следующем году точно релизиться уже на всех платформах, которые возможно. Как вам на Games Gathering в таком вот нестандартном формате? Мы помним вашу игру в прошлом году вы тоже принимали участие. Вот, если сравнить да, да. опыт 2019 и 2020 -го годов, что стало лучше, что изменилось? Ну, удобно, конечно, ничего нельзя сказать о том. Ну, удобно в плане, что тебе никуда можно не выходить, то есть ты все контролишь как бы в онлайне, но все-таки живое общение с теми людьми, которые играют в твой проект, которые подходят поговорить, там специалисты, которые приходят поговорить, то есть третье, десятое, то как бы, ну, в этом плане намного лучше именно живое общение. Двадцатый, в принципе, удобно, ну, то есть видно, что Система готова, система справляется с тем, что вот есть локдаун, получается, и есть инструменты, которые позволяют проводить такие мероприятия. В принципе, хорошо, что они есть, и хорошо, что каждый желающий в этом году может, в принципе, приобщиться к такого рода выставкам. А, что вы думаете о том, как развивается украинский и, в принципе, постсоветский геймдев? Какие перспективы? Что нас ждет? Ну, насколько мне позволяет опыт, я раньше об играх писал, то сейчас, в принципе, есть хорошее ну, хорошее поползновение, назовем это так. То есть, в принципе, у нас как и были это вот три столпа — это 4 Games, это GSC, которые сталкера делают, и это ребята, которые, я не помню точно название студии, вылетело из головы, которые Шерлока Холмса делали и недавно сделали к, к Проктулху игру. Вот, это как бы три таких основных студии, которые, в принципе, так сказать, топят за искусство. Еще вот недавно выходила крайне милая Uh, крайне милая игра или она не, еще не вышла украинская студия тоже делала очень очень она приятно выглядит у меня как раз недалеко было тукони называется uh -huh. это по-моему тоже если не ошибаюсь наши делали могу Могу немного ошибиться в этом плане. Вот, в принципе, мне не сильно нравится украинским геймдев. Точнее, мне нравится очень вот то, что делает Индия, в принципе. Но ну, Индия во всем мире это вот те те студии, те игры, проекты, которые делают что-то новенькое. Ну, то есть в контексте ограниченного бюджета у людей всегда фантазия работает более наглядно, в плане того, что они пытаются реализовать максимум за те бабки, за те возможности, которые у них есть. И зачастую такая вот клетка, скажем так, фантазийная, она позволяет людям больше реализовывать и как-то сильнее ухищряться, подать старые механики, возможно, каким-то новым способом. Вот. Мне грустно, что у нас в геймдеве в основном это аутсорс и какие-то компании, которые фигачат фермы и прочее фигню. Но у нас, в принципе, геймдев — это, по сути, в большей степени аутсорс, что очень грустно. То есть у нас, в принципе, как в плане геймдева, у нас вся страна — это страна страна большинства компаний, которые являются вот как раз-таки аутсорсом, либо пилят игры, которые вот чисто заточены на то, чтобы зарабатывать денежку. Как бы нельзя за это винить их. Потому что ну, зарабатывать денежку всегда приятно, но все-таки в плане искусства нам не хватает чего-то более более изящного и богатого. Но у нас есть метро, у нас есть вот мы как поляки гордятся вечером и киберпанком, и мы можем реально гордиться метро. Про сталкера пока не могу браться говорить, потому что вторая часть непонятно когда выйдет, но сталкеры тоже естественно как бы один из таких главных маскотов нашей индустрии украинской. Ну вот так как-то. Какие можете интересные истории вспомнить за время разработки, поскольку, как мы понимаем и как мы видели из чата, разработка у вас была ну, довольно долгой по меркам инди. Не, ну как? Сколько у нас уже идет? Два года получается. Ну... Типа, ну в плане с предпродакшеном это на самом деле не так много, особенно когда ты делаешь, ну, скажем так, проект, где каждый уровень буквально уникален. Каждый уровень. То есть, у нас, ну, мы даже особо мы используем, как бы, ассеты э, с уровня в уровень, которые качуют в плане бэкграунда. Но это больше используется для целостности карты, для того, чтобы у человека было понимание пространства, когда он проходит игру. А так у нас все практически отрисовывается вручную. Ну, то есть, не практически, а так и есть. То есть, у нас мы не используем 3D, и у нас анимация и вся прорисовка идет ручками. То есть буквально вся анимация — это покадровая анимация, которая программируется, которая оттачивается для работы с друг с другом, чтобы они четко и правильно стыковались. Ну, таких проектов мало, в принципе. И это ну, вызывает определенные сложности, и для этого требуется время, особенно в ограниченном бюджете как бы и в ограниченном количестве людей, которые работают над проектом. Поэтому вот так. Но ну, я не могу сказать, что два года это прям сильно, сильно много в плане разработки. Ну вот то так. Ну, относительно да. То есть есть индии, которые делаются реально очень быстро. То есть там жу жу хасеты поставил, настроил там, в принципе, сделал окружение, все бахнул одним там, одной текстурой, там, в лоу-поле еще очень часто сейчас любят делать. Вот. И как бы вперед понеслась душа в рай. Но у нас немножко другого рода проект более более, скажем так, механические в плане работы, что много много всего нужно сделать, поэтому это, это занимает достаточно много времени. Uh -huh. а, а интересную историю вспомнить? Можете с процесса разработки какую-то, которая запомнилась? Интересную историю. Ну, в плане, типа, вы имеете в виду какие-то курьезные истории или какие-то... Ну, у нас вот запомнилась история пока что, ну, у нас опыт не то чтобы у всех сильно большой, то есть все пришли из разных, разных сфер, то есть люди все, в принципе, имеют большой бэкграунд работы до этого, но по некоторым вещам, вот как у нас там переделался, например, очень, очень много итераций было пользовательского интерфейса, то есть мы реально его очень долго пилили еще очень, очень часто, ну, не часто, скажем так, менялось довольно много система перемещения игрока для того, чтобы вот дойти его вот до того уровня, когда я называю типа, геймплейный флоу, когда ты при прохождении, ты вот у тебя персонаж двигается плавно, ты полностью понимаешь его движение, ты полностью его контролируешь, потому что очень много инди, например, в плане движений, не все игры могут, вот, не все пытаются максимально вылезать вот именно передвижение игрока и взаимодействие игрока через клавиатуру, через джойстик. То есть, в принципе, иногда что-то ощущается топорно. Вот у нас в плане геймплея, из всего, что я Трогал у нас на прошлом Games Gathering, и, в принципе, вот что я видел, мне очень понравился Susan Nightmares. Этот мы с Альбертом этот вообще в принципе общались и вне выставки. Вот у него очень очень хорошо плане вот движения. И, в принципе, мы пытаемся как бы сделать то же самое. Ну, вот это, наверное, одна из таких вот историй, как бы, которые запомнились. Вот. Но это больше связано как бы со сложностью разработки. А такого прям, чтобы сильно чего-то сверхвеселого, пока что нет. Ну, может, будет когда Ну, что ж. Хорошо, спасибо вам за интервью, мы желаем вам удачи довести игру до релиза и получить заслуженные высокие оценки. И да, продажу. Спасибо. Uh, спасибо. Всего хорошего. Да. да, вам тоже до свидания.